Всем привет, меня зовут Артем, и добро пожаловать на канал Russian Progress. Это канал для тех, кто хочет выучить живой, разговорный русский язык через аутентичный контент. Сегодня я хотел бы начать целую серию видео о принципах эффективного изучения русского языка. И первый принцип — это изучать русский язык, используя его. Я думаю, многим знакома ситуация, когда ты изучаешь иностранный язык в школе на протяжении многих лет, в университете, на курсах с репетиторами, и в конечном счете не говоришь и не понимаешь язык. Мне кажется, здесь две проблемы. Первая проблема — это то, что в школе практически не уделяют никакого внимания аудированию, то есть ты просто либо что-то читаешь, либо изучаешь грамматику, но ты не слушаешь ничего. И вторая проблема — это то, что ты не говоришь. И каким образом можно научиться говорить и понимать язык, если ты не говоришь на нем и не слушаешь его? Это невозможно. И, соответственно, такой результат. А, К тому же, слишком большое внимание уделяется грамматике. То есть вместо того, чтобы пытаться как-то научиться пользоваться языком, то есть имея даже небольшой словарный запас, учиться использовать то, что ты имеешь. В школе просто накапливаются, по сути, грамматические правила и слова из абсолютно каких-то ненужных областей, там, не знаю, экология. То есть человеку, который не может говорить на языке, не может рассказать о себе, он изучает слова об экологии. Зачем? Вот, так что это то же самое произошло со мной, то есть я изучал английский в школе на протяжении там 10 лет, более 10 лет, тоже ходил на курсы, на репетиторов, и ничего не дало. Потом, когда я начал слушать подкаст на языке, это был Luke's English Podcast, а, это было интересно, во-первых, и я начал более-менее понимать язык, потом я начал переводить транскрипцию, которая была. И все, я начал понимать все больше и больше, потом это как снежный ком, все, мои знания просто накапливались. Ну и как только ты понимаешь язык, следующий этап — это использовать его в плане писать и говорить. То есть все это упирается в использование. Поэтому первый принцип, основной и самый главный — это использовать язык, изучать язык, используя его. Это не значит, что грамматика — это ужасно, что нужно забыть о ней как о кошмаре. Нет, грамматика хороша в начале, то есть чтобы немножко ознакомиться с языком, чтобы просто понять, как он функционирует. Ознакомиться — ключевое слово. Не изучать каждую деталь, а просто ознакомиться. И потом, через 2 месяца где-то, переходить уже к более аутентичным материалам, то, что я вам предлагаю. То есть читать, ну или также вы можете использовать курсы, которые предлагают диалоги с аудио, то есть вы можете слушать, читать, в принципе, то же самое. Вот, что еще я хотел сказать? Да, и такой пример, такая аналогия. Кто-нибудь учится езде на велосипеде, изучая теорию. Чтобы научиться кататься на велосипеде, ты просто садишься на него и едешь. Ты едешь сначала метр, потом 2, 3, 4, и потом ты умеешь кататься. Здесь то же самое. Здесь то же самое. Ты сначала выучил одно слово, как оно произносится, потом предложение, абзац. Ну, то есть я не имею в виду, нужно заучивать слова, нужно использовать язык. То есть читать, переводить, слушать, переводить, пытаться переписываться, говорить. И вот таким образом, потому что грамматику в любом случае можно вернуться к ней в любой момент. То есть, когда вы уже имеете хороший словарный запас, когда у вас уже есть понимание языка, вы можете спокойно за месяц-два разобраться в грамматике, устранить все свои ошибки
И все, это будет гораздо проще и интереснее, чем нежели когда вы сразу же начнете этот огромный пласт изучать, то есть с временами, с падежами, если говорить о русском. Так что, так что вот, советую, призываю изучать язык, используя его, и вот для этого я создаю эти материалы. Ам, На этом все на сегодня. Спасибо за просмотр этого видео. Пишите в комментариях, что думаете об этом, и увидимся в следующем. Пока.